У Запада, особенно в Америке, ходили шальные мысли, чтобы э, разграничить Европу и Россию вот этим регионом три Прибалтийских республики, Беларусь и Украина этот регион, и чтобы отделить там Россию от Запада, Запад от России. И мы становились снова санитарным каким-то кордоном. Все получалось в Украине получалось, и потом в Украине хорошо получалось в балтийских государствах, вы знаете, сразу получилось, тут бабах Лукашенко стал поперек. Мы от этого отказались. Да, мы суверенно независимое государство, мы будем и с Литвой в хороших отношениях, и с Россией. Наша многовекторная политика. Но главное, что я даже тогда, не понимая это, шел от жизни, я разорвал этот санитарный кордон. Вот тогда я стал диктатором. На Западе. И Беларусь пытались санкции тут вести и прочее, но мы выдержали. И выстоим сейчас. Но кому-то хочется взорвать обстановку, они используют наших отморозков. Дошли до того, как партизаны ямы копали и прячут там оружие, арматуру, эту, топоры, ножи, гранаты и прочее. Зачем? И все говорят: это мы патриотизму детей учим, с боевыми гранатами детей учить. Поэтому вот чешутся у кого-то руки. Ну, знаете, есть некий барьер, который переступить никто не должен, нарушая, нарушая законы Конституции. И если э, власть этого не увидит, тогда эта цепная реакция. Ее очень трудно остановить, потому что будут тянуты миллионы людей. Миллионы. Я боюсь только этого, чтобы, не дай Бог, не пропустить этот момент. И я видел, что мы к этому моменту подошли. Началось с того, что из-за границы я не буду называть страну, развитую западную страну, прошла женщина, уроженка Беларуси, которая там живет, и нас предупредила. У вас в посольство пробежала. у вас готовится провокация. Говорит, это моя Беларусь. Передайте президенту, назвала фамилии, когда и что. И я посмотрю, совпадает информация. Я поручил, выехали туда люди, нашли эту женщину, она оставила телефон. И она в открытую, Говорит, я ничего не боюсь, я напишу заявление, чтобы вы были предупреждены. Ну и ну вот это нас э, тем более насторожило и подтолкнуло к активным действиям. Я порушил спецслужбам немедленно начать э, операцию по разработке этих людей. Ну вот мы вышли на целый арсенал оружия. Финансируется, сейчас трудно сказать откуда, был трафик через Литву и через Польшу. Вот они обижаются, услышали мое заявление о Могилеве. А вот Лукашенко про Украину, про Литву и Польшу. Но ну, если это так, там фонды, американские фонды, немецкие, давали деньги через поляков, через литовцев. Делили деньги, большинство там, где они оставались. Но и наши жили неплохо, и живут неплохо. Все в особняках, на мерседесах разъезжают. Почему пишут, мы не тунеядцы? Я уже говорил, ну не тунеядцы, так что ты оправдываешься? Так это же они первые тунеядцы. Они, они боятся, что им завтра надо выходить из тени. И завтра надо показать в декларации, особняк не работаешь, а где деньги взял. И вот пошло это возбуждение.